Ламикон, Дермгель, Обирай, Скажи, Грибку, Прощавай! Це дійсно прямий спеціальний ТР і радіо НВ. Шановне панство, дякую вам за те, що ви перебуваєте з нами в одній е, компанії на одній хвилі. Можливо, це FM-хвиля, можливо, ви слухаєте радіо теж в інтернеті. Якщо так, то варто зазирнути до нас на YouTube, бо там не тільки аудіо, там так само і відео трансляція з її студії. І там само на нашому youtube каналі ви знайдете записи всіх наших попередніх аналітичних студій. Дві великих теми до обговорення упродовж найближчої години. Ну, по-перше, згадаємо про візит Владимира Путіна до Індії. Прем'єр Нарендра Моді говорить про мир і підписує з росіянами нову військову угоду. власне годину відкриємо цими словами за коротку мить. Згадаємо про це. Ну і за 25 хвилин ще одна тема цього разу господарча. Урсула фон дер Ляїн представила два рішення для фінансування потреб України на наступні роки. Як виглядають ці рішення і чи не виникне проблем на практичному рівні? Про це поговорить. Мо, як я вже сказав, за 25 хвилин. Ну а просто зараз до нас доєднується Анастасія Пілявська, це професор антропології і політики в інституті вивчення Індії, Це Королівський коледж Лондон. Мої вітання. доброго дня. Вітаю. Ну, почнімо, я думаю, з зовнішніх проявів. Дозволимо собі, це те, як виглядав виглядало прибуття Владиміра Путіна. По-перше, це червона доріжка. Якось так знаєте, десь нав'язується це все до Анкоріч, до Аляски, до Дональда Трампа. Так мені принаймні суб'єктивно видається, та і те, як виглядало нью делі на вулицях, реклама приїзду Владиміра Путіна, на телебаченні анімаційні ролики про міцну дружбу на рендрамоді Владиміра Путіна і так само Дональда Трампа. Ну і Власне, те, як я сказав, уже відбувався сам саме прибуття та червона доріжка і на рендера моді, що не є типовим, який зустрічає е, на литовищі Владимира Путіна. Так, значит, начнем с того, о чем мы говорим часто, когда мы с вами общаемся на эти темы, а именно, что нужно тут очень, очень важно, особенно в случае Индии, разделять между спектаклем и сутью. Вот. И чем больше вот то, что мы наблюдаем по отношениям между Моди и Путиным, Моди и Трампом, чем больше там символики, тем меньше там сути. Вот. Значит, естественно, Путин преследует две цели. Он хочет продавать больше энергоресурсов в Индии, он хочет развивать экономические связи, он хочет уходить от тотальной зависимости от Китая. Вот. Но ему важно, естественно, показать, что вот он уже не находится в дипломатической изоляции. И вот именно только это и дал ему в этот визит Моди. Точно так же, как Трамп это ему дал в Аляске. Вот. По сути, вот я сейчас буквально утром получила внутренний документ значит, который был разослан тем утром э, журналистам в Индии. Э, и там э, говорится о том, что именно подписал Путин с моди. И это абсолютная пустышка. Я вам сейчас скажу. Медиа сотрудничество, академическое сотрудничество, значит, академические связи и так далее. Абсолютно ничего по сути, которую Путин хотел, которую он объявлял. Значит, главное его ничего по энергоресурсам, абсолютно ничего по оборонке. Вот. Путин приехала рассказывая что э, будут сушками суд су 57 э, не только продавать индии но и может быть делать вместе с ними ему сказали нет спасибо доставьте то что вы нам должны уже много лет а дальше посмотрим и индия не, не купила ни ничего но Так, спробуємо зараз виправити наші технічні проблеми. Я підозрюю, що це питання якості інтернету. Ну, буває, всяке слухайте, особливо в наш непростий час. Е, mm. Та чи ви нас чуєте? чули мені потерялі в датам? Так так, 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 прошу продовжити. Власне, це той момент, який стосувався того, що в принципі ці закупи вони не передбачають. Ця закупівля не передбачає нічого нового От з того моменту. Прошу. Даже, да, хорошо, значит, даже больше, значит, она, и Индия, единственное, что Индия при, согласилась приобрести в этот раз, это снаряды для С-400, которые они подрастратили в, свой, в свою мел, маленькую войну с Пакистаном, вспышечную, вот, а все предложения по развитию высокотехнологических связей с С-57 и так далее абсолютно были отклонены, Индия настаивала на том чтобы россия все-таки прежние заказы осуществила они должны уже много лет в основном с400 это главное то что интересует нынче индию вот никаких новых заказов надо напомнить о том что в ноябре месяце индия не купила ни капли российской нефти. Вот, Значит, о чем это говорит? То есть, смотрите, мы мы привыкли смотреть на спектакль, естественно, политический спектакль, он именно для того и сделан, чтобы на него смотрели, но мы на него слишком отвлекаемся. И просто вот слушателям нашим было бы неплохо, когда они будут в будущем вообще наблюдать за тем, что делает Моди, смотреть, насколько ярок этот спектакль. Я понимаю, что индийские спектакли всегда яркими кажутся. Мы для... для... индийские танцы да. в сериалах, мы, как люди, да, да, да это бежит. абсолютно, да, индийская норма, нам кажется дичь, вот, но чем больше дичи, тем, э, тем лучше, в принципе, для Украины, тем меньше э, в этом случае, э, значит, э, происходит. А происходит за кулисами совсем иное нынче, о чем пресса почти что не пишет, а именно сейчас э, США и Индия ведут очень активные переговоры торговые, э, которые, значит. Э, последуют тарифам, наложенным Трампом на Индию. И результаты вот, текущие этих переговоров, опять-таки я, я общалась с людьми в политикуме индийском, и у меня есть немножко инсайдерской информации по текущим результатам этих переговоров. Видно, что значит стратегия Трампа прижать Индию, то есть эм, заставить ее действовать как ему нужно, работает очень эффективно. То есть, значит, такой камень преткновения между США и Индией в этих переговорах является торговля, продажа американской кукурузы, сои и молочных продуктов в Индии. Странно кажется, да? Вот. Но это гигантский рынок, и Америка, ну, США очень заинтересована в том, чтобы его использовать. И дело в том, что для Индии и для моди это очень чувствительно. Помните, мы всегда с вами обсуждаем фермеров и как они критически важны для политического выживания моди. Вот. Это абсолютная молочка, это абсолютно красная линия для моди, но он уже ее начинает эти позиции сдавать. То есть по тем негациациям, которые мы не видим, которые происходят между США и Индией сейчас, а именно США хочет, чтобы Индия полностью перешла от российской нефти к американской. И в принципе сейчас это можно сотворить, потому что разница, во-первых, в цене барреля 2-3 доллара сейчас, по-моему, до 2-2,6 доллара разницы, и это не будет так много стоить Индии. То есть мы знаем, что моде на публику всегда говорит, нет, мы крепкие, нет, мы стойкие, нет, мы независимые, вот мы примем Путина, мы э, держим нейтралитет, но с другой стороны ему приходится делать то, что сейчас э, говорит Трамп. И это, это ну, для Украины это прекрасные новости, э, потому что это один из ключевых и такой первый рычаг, которым серьезно рычаг которым использовал которым пользовался трамп против путина вот так что то что И еще можно добавить что а с другой же стороны для индии а, важно окончание Укра... войны российской войны в украине почему стратегически потому что точно так же как для сша точно так же как для европы разделение а, России и Китая это является ключевым геополитическим моментом. То есть это в интересах абсолютно всех, чтобы э, Россия не зависела тотально от Китая, да, и поэтому, потому что Китай, естественно, только от этого э, улучшает свои позиции. Э, э, mm -hmm. Еще хоть хочу... да, да. да. Власне, просто тут, щоб в цьому моменті зосередитися детальніше, чи не запізно і чи не є це утопію, знаєте, переслідувати ось цей план? Тому що ми от в попередній частині говорили про стратегію американської адміністрації, яка би теж цього прагнула, та тобто відділити, відірвати чи там інші епітети, але от е, провести цю демаркаційну лінію між Китаєм і Росією, але чи не запізно? Это не линия, там не может быть никакой линии, но если у России будут возможности, это для украинцев, для меня, для всех нас очень тяжело слышать. Мы бы хотели, чтобы Россия была в тотальной изоляции, Москва пылала в гиене огненной, Путин вместе с этим всем, но реальность такова, что если Россия будет открываться на разные рынки, она будет уходить от Китая, который держит ее в абсолютных экономических заложниках, ну, потому что он, в принципе, финансирует эту войну сейчас. А, так что Линии, линии это такое дело риторики, а реальность в том, что с разных сторон сейчас Индия, Европа и США, во-первых, Индия двигается потихонечку, вот этот визит, он, хотя красная дорожка делает такую картинку сближения, происходит ровно противоположное. В январе приезжает большая европейская, евросоюзовская делегация в Дели с Урсаной Вантерлайен, а, значит, стратегия Европы это развивать торговые связи с индией развивать индию э, индустриально дабы э, создавать э, конкуренцию альтернативу китаю мы с вами также обсуждали охлаждение индокитайских э, отношений именно потому что китай это понял китай понял что индию сейчас культивирует и э, в военном плане и в э, индустриальном плане как э, конкурента и альтернативу так что э, э, под, подогревание такие п -п оттепель индокитай Отношений, которая была в прошлом году, она опять замерзла. Вот. Еще очень важный момент произошел, э, э, значит, э, если хотим посмотреть на риторику, э, более важно, чем красная дорожка, является тот факт, что, э, наверное, первый раз э, в жизни из сладких уст на Моди моде вышли слова ⁇ мы не нейтральные ⁇ Да, он сказал, что мы за мир, конечно, Индия всегда за мир, как можно быть за войну. Но в этот раз э, эта фраза, которая действительно идет на перекор э, исторической стратегии, политической позиции Индии, вот, и э, показывает на то, что Индия действительно очень заинтересована, чтобы эта война кончилась. Ну, вот понимаете, тут по-разному можно э, трактоваться, и Мені видається, що окрім того, що саме було сказано, відіграє все ж таки роль в якій ситуації і в присутності кого. Ну коли ми маємо ситуацію, в якій Владимір Путін фактично в кількох метрах стоїть від на і він говорить ці слова, то це можна сприймати теж зовсім по іншому, та як певну таку заангажованість на бік Кремля. Нет. Дело в том, что мы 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 не нейтральны, Мы за мир. Ну, как бы сразу после того, как Путин дал большое интервью индийскому изданию India Today где он сказал, что он хочет продолжать войну, преследовать свои военные цели методом войны, пока пока они не, ну, конечно же, он рассказал и историю о том, что только Донбасс он хочет, в общем, все все нарративы Кремля там прозвучали, как всегда, они в принципе звучат. Агентура российская работает очень активно в Индии, они звучат регулярно в индийской прессе. Вот, например, когда я издаю свои статьи про про Украину, всегда. Зер там обязаны издательства э, значит, издавать пророссийскую э, статью с пророссийской позицией. Вот. Так что это все работает, он это повторил, э, но дело в том, что то, что сказал Моди, было услышано совсем иначе. Оно было услышано как э, Спіч за окончання війни угу. я все ж таки повернусь до цього так званого спектаклю як ви його окреслили, так. та Ну очевидно, так. що нічого не робиться просто так, і там очевидно, що це теж мало своє спрямування, і тут питання до кого це було спрямовано. Та тобто е я розумію, що наразі там міжнародна оцінка діяльності Владиміра Путіна далека від того, щоб це поставити на один рівень, на один щабель, із тим, що робив Адольф Гітлер. Хоча нам з української перспективи. Тиви, це видається багато в чому, якщо не тотожним, то принаймні подібним. І я думаю, що прийде рано чи пізно час. Я не знаю, коли це станеться, але рано чи пізно це отримає саме таку оцінку, от тотожну оцінку. Але те, що е, фактично весь цей спектакль, навіть якщо не надавати йому практичного значення, відбувається хтось його готує. Ну то з якою метою на кого це скеровано? Бо для нас це теж важливо сказати про те, що, наприклад, ну я не знаю, Адольфа Гітлера зустрічали би е, влади в нью е, Нюделі. Или в якійсь іншій столиці, і И это просто э, мишорация, это тоже неправильно, потому что Адольф Гитлер є Адольфом Гитлером, а Владимир Путин Владимиром Путиным. Но дело в том, что напомним, что к Гитлеру в Индии абсолютно иное отношение, именно потому что, чем, чем в Европе, чем на Западе, чем у нас, потому что Индия не испытала или очень маргинально испытала последствия этой войны. Она в исторической памяти Индии, Гитлер в принципе не негативная фигура. Значит, Бойцы за индийскую независимость, это такие как Субхаш Чандра Босс – они э, коллаборировали с Гитлером для того, чтобы э, получить свою независимость. То есть э, нужно понимать, что э, историческая память в разных регионах, она действительно очень разная. Но э, не, не, не вдаваясь в эти академические нюансы, э, хочу сказать, что э, опять-таки то, что я говорю, чем ярче перья, тем меньше мяса, э, состоит из того, что... Э, для кого это абсолютно верный вопрос. Для кого? Какая тут целевая аудитория у Моди? Целевая аудитория его электорат. Его электорат сейчас был задавлен тарифами. Вот именно аграрный, ключевой, политический ключевой аграрный сектор, он под большой, под, под стрессом. И сейчас эти новые договоренности США его опять поставят под еще больший стресс. И поэтому очень важно показать Моди, что он независимый игрок, что он не играет под не пляшет под дудку США, а делает он именно то, он пляшет именно под дудку США. И и сейчас уже Индия сократила свои закупки российской нефти на 38 с октября месяца, то есть цены на все нефтепродукты вырастут, то есть цены растут, налоги растут. Ему нужно показывать, что он независим. Вот, то есть это как бы Путин преследует свои цели, он показывает, что он не в изоляции. Моди показывает, но он это миру показывает, а Моди своему электорату показывает, что он независим. Вот и, и вот это вот ключевой момент, потому что если только смотреть на все это с нашей перспективы, это, конечно же, смотрит ужасно. Но цель вот того, чем я занимаюсь, как антрополога, это немножко оттянуть наш глаз, чтобы мы могли прочитать книгу э, без того, чтобы она сидела у нас на носу и была абсолютно невидима. Вот и тут немножечко отдаляясь дело паузу. Я знаю, это очень тяжело сейчас всем нам, но посмотри, посмотря на это с индийской стороны, Картинка для нас болі намного позитивна, uh -huh. то така такої обширна удавка Трампа. На в Індії продовжає роботи. Ну до речі, щодо господарчих справ, фінансових валюта Індії це рупія індійська, впала до історичного мінімуму на тлі візиту Владимира Путіна. Знову ж таки, тут знаєте, це питання: що з чим ми компілюємо? Можна сказати, що це там наслідок певних фінансових господарчих процесів в країні, а можна подивитись. на це, как на там, речі, абсолютно взаємозалежні и пов'язані. От прошу дуже. Путин в Нью-Дели и валюта падает. не так? Да. То есть как работают рынки? Рынки работают от восприятия, да. А очень большое количество инвесторов в Индию они находятся на Западе и они естественно не поддерживают, значит, этот визит Путина. Но, конечно, то есть там Падение такое резкое именно в этот момент, связано, естественно, с этим. Но более конкретная вот такая вот ямочка, в которую упала рупия последние, я бы сказала, уже недели 3-4, она больше зависит, конечно, вот именно от этих тарифов, от уменьшения закупки нефти, от поднятия цен и так далее, то есть от действительно тяжелой экономической ситуации, в которую поставил Трамп моде И дело в том, что у моде опять на носу очень важные выборы в большом южном штате, абсолютно такой штат, который всегда двигается туда-сюда. Вот. То есть ему очень важно, чтобы экономика начинала немножко улучшаться, а тут он действительно очень сильно зависит от США в этом, то есть Трамп угадал, что именно Индия вот может быть таким рычагом очень даже поддатливым. Вот. И то, что мы видим пока, что это действительно так. Вот. Очень много еще будет зависеть, конечно, от того, как пройдут в январе переговоры с Европой, потому что Европа хочет, Индия и Европа пытаются открыть безтарифные или сниж, на некоторые значит, части торговли, на сниженные торговлю по тарифом потому что европа хочет культивировать индию как следующую свою такую кузню вот ну посмотрим как это пройдет Щодо е, закупівлі російської нафти, ви вже говорили про те, що дійсно там рівень, скажімо, фінансовий, він істотно відрізняється від того, е, як це виглядало навіть. Ну давайте візьмемо там рік тому чи півроку тому до запровадження американських е, санкцій. Але чи можна тут простежити динаміку? Тобто б, на тлі ось цих заяв, які ми чуємо, про там партнерство, про розвиток і взагалі сторони і нюделі Москва вони ставлять перед собою ніби таку формальну мотивацію, що ми це все робимо. Ця зустріч для того, щоб. Там мати подальшу перспективу, подальшу співпрацю в цілому, так чи можна це спрогнозувати знову ж таки в яких галузях і наскільки активно чи неактивно співпрацюватимуть Росія та Індія? Тут э, динамика абсолютно ясная, абсолютно четкая, то есть падение закупки с октября месяца на 38% и вообще отсутствие новых закупок в ноябре месяца э, российских нефтепродуктов, это ну, тут очень все четко, ясно и понятно. Плюс э, то, что я поняла из моих бесед с людьми, которые немножко знают про нынешние негациации торговые между э, США и Индией, это то, что Индия уже согласилась покупать больше американской нефти. Естественно, Трамп будет на это давить. Он обещал снизить чуть-чуть цены для Индии. Конечно же, в это же время Моди сигнализирует на публику, что вот нет, мы не отказываемся полностью от, от российской нефти, но то, что говорится и то, что делается, ну, Пока что вот на данный момент то, что я наблюдаю, оно расходится очень сильно. Они действительно останавливают закупки. Они будут закупать столько, сколько возможно. Они будут пользоваться теневой экономикой. Но опять-таки тут Трамп тоже очень даже включился. Так что. Эм... Ну от мені каже, для нас новості ні плохі, але ця тіньова економіка, про яку ви говорите. Наскільки маневрена ця історія може бути для індійського уряду? Бо, ну бо поза як ми розуміємо, що до налідові трампу залежить на цих рестрикціях, на цих обмеженнях, ну то певно, це теж ризикована може бути історія. Та тобто е приховати Старичний це теж не вдасться. Да, да, да. Угроза вторичных санкций. Дело в том, что администрация Байдена никогда серьезно не угрожала никому вторичными санкциями, только на словах. А Трамп действительно занялся этим, особенно вот в, в, в индийской ситуации. И просто то, как себя ведет Моди в настоящих негациациях, не предлагая абсолютно ничего Путину и предлагая очень много очень политически ценных вещей Трампу, показывает, что действительно давление э, де-факто идет не только до юра вот и вот это, это это ключевой момент то есть из этого мы можем понять что и в других не, не только в отношении индии э, трамп э, действительно включил механизм давления э, вот так что опять таки Сейчас хороших новостей мало, но вот этот процесс и то, что мне говорят и инсайдеры вот в политикуме, и журналисты индийские, и просто обозреватели ну, все очень важно понимать то, как это воспринимается с индийской стороны. По-моему, все двигается к тому, что Индия медленно Индия опять-таки мы об этом говорили это медленный такой слон Индия двигается потихонечку и в военном плане и в экономическом сторону э, Европы США вот и она заинтересована в том чтобы эта война закончилась вот ну и и и инструменты Трампа по Индии работают Я вам дякую так за за аналіз за цю розмову. Нагадаю для аудиторії про ну формально знаєте про візит Владимира Путіна до Індії. А насправді ми ширше дивилися. Це був тільки це була тільки точка входу. От про це все ми говорили з Анастасією Пілявській, Це є професор антропології і політики в інституті вивчення Індії. Це королівський коледж міста Лондона, Велика Британія. Як ви розумієте, план на найближчу перспективу у нас наступний? Ми поговоримо про рішення. Які стосуються фінансування потреб України Урсула фондерляїн е, представила два таких рішення напередодні. Ну а ми ретельно до цього е, придивимось, Зрозуміємо наскільки ці рішення вони надаються до практичної реалізації. Все це обов'язково буде за буквально кілька хвилин. А перед тим Віктор Баутін і новини підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.